Покербет. Обирай свій спорт. Министр обороны США Ллойд Остин сейчас ходит в памперсах. У генерала недержание мочи, и из него льет, как из открытого крана. Это медицинский факт. В лучшем случае будет ходить так еще минимум пару недель, а скорее всего и дольше. Именно такой интересной информацией забиваются российские головы через российский эфир. И именно поэтому они считают, что побеждают, потому что глава Пентагона перенес операцию на простате. Это ж важнее потери своей авиации супердорогой. Теперь официально -2 российских самолета. Валерий Залужный подтвердил информацию о том, что над Азовским морем были подбиты 2 российских самолета. Правда, один вроде как успел долететь до российского берега, а вот второй как раз не очень. Итак, самолет А-50, которых у России несколько штук в рабочем состоянии. Точнее, 3 простой модификации и 6 модификаций У, вроде как улучшенный, с новыми фишечками. Год назад на белорусском аэродроме был поврежден уже один такой самолет и вроде как даже выведен из строя. Так вот, этот самолет упал где-то в Азовском море. Если учитывать, что его высота 14,8 метров, а глубина Азовского моря не больше 13,5 метров, а средняя до 8, то найти его не будет представляться сложным. Где-то торчит очень дорогой самолет с мертвым, скорее всего, экипажем внутри. Вообще эти самолеты дальнего радиолокационного обнаружения, они выявляют самолеты противника и координируют работу своей авиации. Чем меньше таких самолетов, тем хуже Россия будет видеть в воздухе. Это не значит, что она ослепнет совсем, но слепых пятен станет больше. К тому же техника настолько важная и настолько дорогая и сложная, что сейчас восполнить потерю, починить его или построить новый, во всяком случае быстро точно не удастся. Второй самолет, который таки добрался до суши, Ил-22, он сильно поврежден, там есть раненые, есть убитые. Это пункт управления, который, можно сказать, работал в паре с А-50. Интересно, что это тоже второй такой самолет, сбитый с начала вторжения. Но сбили его вагнеровцы во время своего недопереворота. Интересно, что по одной из версий, конечно же российской версию, эту дорогую авиацию сбили сами россияне. Но тут надо проверять, они правда настолько молодцы или просто лавры не хотят отдавать украинским воздушным силам. Российские военкоры как по команде начали писать в Телеграм и Контакт о том, что это дружественный огонь и что как так можно было свой дорогущий самолет сбить. Всяко лучше, чем признавать, что это украинцы сбили. Действительно, в сети называют приблизительную цену в А-50 в 330 миллионов долларов. Во всяком случае, Ил-22 сел в аэропорту, и поэтому мы получили возможность послушать вот эту вот запись. 014. Просил бот передать срочную информацию. 75, 106. Его подбили, посадка в Анапе планирует. Срочно нужна скорая и машина. На гражданских аэродромах нет закрытой связи, вот во всеуслышание и сказал пилот такого важного самолета о своих повреждениях. Утром пресс-секретарь Путина Песков сообщил, что у Кремля нет информации о потерянных боевых самолетах. Ну, может быть, это не они. Минобороны РФ не комментировала ситуацию и продолжает ее не комментировать. В принципе, для рядовых россиян не надо ничего объяснять. Но зачем? Есть, правда, предположение, как или чем были сбиты эти самолеты. Ну, если это, правда, российская версия. Накануне войска Федерации отрапортовали о том, что, мол, ну все, украинским силам не поздоровится. На оккупированной территории завезли зенитно-ракетный комплекс «Панцирь». Вот, видимо, «Панцирь» и отработал. Новые зенитные ракетно-пушечные комплексы «Панцирь-СМ». Обновленная версия этой системы ПВО станет серьезной проблемой для ВСУ, пишет польский портал «Интерия».
Модернизированная версия «Панцирь СМ» имеет усовершенствованную систему управления огнем с современной радиолокационной станцией. Но это предположение и, скорее всего, очень ошибочное. Не забывайте подписываться на канал мой и канал 24-го. Не забывайте, что любая ваша реакция на видео продвигает его вверх в выдаче, то есть YouTube с большей вероятностью покажет его еще кому-то. Поэтому это очень важно. Берегите себя.